Владельцы гладиолуса гибридного Beauty Print предпочитают хорошо освещенные места. Почва для выращивания подходит любая дренированная. Используют растения в различных цветниках, клумбах и для выращивания на срез. Вертикальные стебли гладиолуса гибридного Beauty Print поднимаются в высоту до 130-150 см. Примерно 60-80 см из этой длины составляют крупные соцветия. Цветы классической формы и яркой лососевой раскраски. Радуют продолжительным цветением, которое сопровождается приятным ароматом, практически до конца сентября. Гладиолус гибридный Beauty Print — это травянистый высотой 50-150 см. Цветет растение в месяц июль-сентябрь. Окраска цветка лососевая. В качестве места выращивания прекрасно подходит открытый грунт.